Тут коридор. С левой стороны у нас тут ванна комната. Квартира новая, никто не жил, не сдавалась. Гигиенический душ. ГРО сантехника. Унитаз. Ванна новая, акриловая. Душевая. Тут у нас напротив ванной комнаты мебель даже есть на кухне. Большая кухня. Вот если с кухни посмотреть на улицу, вот такой вот вид открывается. Всю Казань видно. Прям как на ладони. Дальше у нас. Тут у нас зал. Под кондиционер подготовка здесь уже есть. Натяжные потолки, точечные светильники. Здесь у нас под телевизор. Вывода все есть. И тут, соответственно, у нас вот такой вид с 25 этажа. Зал. Весь город. Квартира угловая, и поэтому здесь обширные видовые характеристики обширные. Дальше. Вторая комната, спальня. Выглядит у нас вот так вот. Тоже так же вывод под кондиционер заложено. Гофра. Вот так вот у нас выглядит комната. Вот здесь вот в перспективе должна быть большая кровать, 2 пуфика. И вот здесь для удобства сделаны 2 выключателя под светильники. Соответственно, напротив сделано под телевизор. Хорошие двери. Такие вот. И здесь у нас балкон располагается в комнате. И потрясающий вид с балкона открывается. Вот такая вот красота. Весь город как на ладони. За счет того, что квартира угловая, видно абсолютно все. Большой двор, парковка, многоуровневая парковка через дорогу. Все есть. Это был обзор двухкомнатной квартиры в жилом комплексе «Сказочный лес» на 25 этаже. Если это объявление видите, значит пока квартира есть в продаже. Звоните, провожу каждый день показы.